диалоге с Асланом Арцуевым для того, чтобы обсудить и анонсировать то, что мы давно и довольно долго уже прорабатывали и обдумывали. Суть нашей затеи – объединить, казалось бы, необъединимое. Чеченских правозащитников, людей на своей шкуре, на своем хребте, вынесших всю страшную махину российской агрессии, люди, потерявшие своих близких, многие прошедшие через эти страшные две войны, и нас, русских, которые отвечают за это. То есть людей, которые, собственно, по тому, какой паспорт у меня в кармане лежит, да, до сих пор, я несу эту ответственность. Казалось бы, странное сочетание, но оно не совсем странно, потому что я, честно говоря, не представляю себе ни одного человека, у которого еще осталось хоть крупица совести, который бы не думал именно об этом. Вообще, вот за последнюю историю России, это самое страшное преступление, которое было. Это самое страшное, что сделали мы, русские, и нам даже невозможно списать это на коммунистов. Да? Потому что все, что до этого, как принято, да, это же советская власть была, это Советский Союз, коммунисты, КГБ и так далее. Да, мы, конечно, прекрасно понимаем, что никуда КГБ не делось, но это не оправдывает больше нас. У нас нету оправданий. Это наше правительство, которое мы избрали. Причем избрали тогда по-честному, не так, как сейчас Путин, там, неизвестно, кто избирал. Да, честно избрали этого Ельцина. Ельцин избрался и тут же пошел войной на народ, который уже был независим. Это была уже совершенно самостоятельная страна. И вот теперь мы, русские, должны за это отвечать. Так вот, целью нашего затеи, да, нашего проекта, назовем его так, это попытаться достучаться, в том числе и до русских. Ну, конечно же, это не главная цель. Главная цель – помочь организоваться всем здоровым силам за освобождение, в борьбе за освобождение Чеченской Республики Ичкерия. Аслан Арцуев, руководитель проекта. Да, Андрей, в принципе, ты все сказал. То, что мы готовили этот проект, думали его, обсуждали, планировали. В конце концов, мы пришли к заключению, что проект состоится. Как он состоится, мы дальнейшее будем сообщать об этом. Ответ на ту пропаганду, которая ведется против здесь, в Европе, против чеченцев, в России, в самой Чеченской Республике Ичкерия. Ответ будет, опять же, придерживаясь нашего девиза Джохара Дудаева «Демократия прежде всего». Это именно то, что подходит, и то, что многие века сопровождало чеченское общество, и другого управления у чеченцев никогда не было. Для маргинализации экстремистских голосов, разных фундаменталистских, которые призывают к разным нехорошим вещам, для просвещения чеченского общества и для того, чтобы мы могли совместно доносить до других людей, в том числе и русских, и здесь в Европе, в первую очередь, мы будем это делать для русскоязычных, потому что пока мы это будем делать на русском языке. Затем, я надеюсь, мы перейдем и на иностранные языки. И обязательно приглашать будем умных людей, спрашивать авторитетных людей, заслуженных людей, которые много посвятили, всю свою жизнь, можно сказать, или много времени посвятили для борьбы за права чеченского народа, чеченского государства, и против той оголтелой пропаганды, которая навязывается нам со всех сторон, под разными соусами. И спасибо вам большое, Андрей и Инна, спасибо большое, что вы нас поддерживаете в этом, что вы проводите огромную работу. Вы на самом деле за этот короткий период времени провели большую работу, в
том числе и ваши дети включены в этот процесс, которые очень хорошо все это делают. Огромное им спасибо. И отдельное спасибо Льву тоже. Так что спасибо, конечно. все будет Ичкерия. Кадыров у него получился немножко, да? Я хочу сказать, почему это очень важно и почему я этим занимаюсь. Я на сегодняшний день понимаю, что я не смогу жить, если я не буду пробивать эту правду буквально каждый день и каждый день как-то вот приближать это ощущение истины. Потому что с чем я столкнулась, это оказалось еще более серьезным, чем я себе представляла. Потому что, оказавшись в России, я столкнулась с тем, что это непробиваемая скала лжи, пропаганды и вообще просто какого-то другого образа мышления. Потому что я сама приехала в Россию из войны в Грузии. Грузия моя родина, которую тоже из Кремля снесли, вообще там стерли город с лица земли, Руставели был вообще развален, и у нас была гражданская война по вине Кремля. И теперь задним числом, понимая, какая это все связь, вот после развала Советского Союза, когда у нас был прогрессивный президент Звян Гамсахурдия, друг большой Джохара Дудаева, они были настроены одинаково демократически. Именно Кремль не дал осуществиться этим реформам. Он не дал ни Грузии, ни Чечне спокойно выйти и заниматься своей страной. Так вот, когда я после этой войны, когда уже убили нашего Звяда Гамсахурдия и убрали, когда пришел ГБшник Шеварднадзе и устроил нам войну страшную, когда это было бесперспективно, и я уехала в Питер, это был как раз январь 96-го года. Аслан, ты не поверишь, я ничего не знала о войне в Чечне, потому что у нас не было телевидения, но я знала, что что-то страшное происходит, какие-то очень страшные чеченские боевики сейчас вот захватят всю Россию. Такое было тогда телевидение, тогда такая была пропаганда. И это хваленое независимое как бы телевидение российское, которым они так кичатся, да, которые были там независимые и свободные. Сейчас выясняется, что это все абсолютная ельцинская мафия. И все эти журналисты были точно так же ангажированы, просто мы этого не знали. И на самом деле действительно то, что случилось с Чеченской Республикой, это был просто адский, чудовищный эксперимент над народом, народ уничтожили, и вместо того, что сейчас просить прощения, как-то исправлять ошибки, эти журналисты добились того, что все считают чеченцев бандитами и террористами. С какой стати вообще, ребята, нам надо вместе, общими усилиями просто делать все, чтобы срочно исправлять эту чудовищную ошибку и помогать этим людям освободить Ичкерию. Я добавлю еще тоже, я думаю, что это не будет секретом, да, мы с Асланом из одного города, из Петербурга, бывшего Ленинграда, и мы не встретились в Петербурге, но встретились потом, да, и я думаю, что очень важно понять, как мы встретились. Один раз Аслан написал просто на какой-то комментарий в YouTube Инне, и спросил: вот вы, Инна, все время говорите про Грузию, а почему вы не говорите про Чеченскую Республику? Почему вы не говорите, что сделала Россия с Чеченской Республикой? И Инну это очень сильно тронуло, да, и задело. И она сказала мне, что я добьюсь, чтобы об этом говорили. Потому что это стало как бы таким толчком, ты сделал такую какую-то правильные слова нашел и правильно сказал, что это задело. Так вот, цель нашего дальнейшего действия, теперь уже совместного, когда мы познакомились, подружились и поняли, что мы смотрим в одну и ту же сторону, задеть еще следующих людей, да, вот попытаться найти такие же слова, которые ты нашел там, чуть больше года тому назад, затронув сердце Инны. Я, в отличие от Инны, не жил в войне в Грузии, да, я родился в Ленинграде, в Петербурге, и я, конечно, знал о Чеченской войне. Я знал, потому что питерское телевидение, ты, наверное, это тоже замечал, оно было немножко другим. Оно не
отличалось от всероссийского. И секрета из нападения 31 декабря никто не делал. Это показывали по нашим местным локальным каналам. Правда говоря, надо сказать, что даже такой известный вот тогда ведущий итоги такой программы Евгений Киселев тоже показывал, и по центральному телевидению это нападение, это все было. Люди видели. Сейчас тоже делать такое ощущение, что вот мы, никто ничего не знал. Я понимаю Инну, которая не знала, потому что там просто не было света. Света не было, электричества. Не то, что телевизора, а просто вообще ничего не было. Да. Но мы, русские, которые жили на территории России, у нас свет был. И мы прекрасно отмечали Новый год, когда Грачев и вся компания, да, по указу Ельцина, по его распоряжению, бомбили Грозный. Да, и мы все это знали. И списывать на то, что у нас не было информации, что это было скрыто, это неправда. Информация была. И журналисты об этом говорили. Другое дело, что они потом, многие из них, перестали об этом говорить. И ко второй кампании, вот этой второй войне, эти люди уже вообще заткрыли рот. Это правда. Но тогда люди знали. Но так это никак не оправдывает нас, русских, да, и россиян, не оправдывает в том, что мы молчали. Это и есть, собственно, вот побудительный мотив, почему, например, я опять вернулся к этому. Потому что в 95 году я прекрасно понимал, что происходит. Я понимал, что надо что-то делать. Я пошел на улицу и обнаружил, что на Малой Садовой улице, ты знаешь, это место, где собирались раньше, я не знаю, как сейчас, я уже не был сейчас давно. Тоже, да. Да, ну такое местечко, да, в Питере. И обнаружил, что там 20 человек с такими маленькими плакатиками. Остановить войну. Ну, в Москве было чуть больше людей, говорят, я не видел сам. Но это была крупица. И это было чудовищно, потому что буквально несколько лет назад от площади Восстания до Дворцовой площади стояла полностью забитая людьми толпа, которая кричала «Ельцин, Ельцин». Ты помнишь, да, как они все? И куда они все делись? Куда делась вся эта профессиональность, куда делось вся это желание свободы, как они себе так думали? Ну, я понимаю, что они думали, видимо, не о свободе, а о колбасе, как избитый штамп, да, но тем не менее они думали о колбасе. Потому что когда надо было отстаивать свободу, они все растворились, да. Они исчезли. Поэтому я думаю, что все люди, вот, у которых есть еще совесть, и есть еще хотя бы какое-то вот осталось что-то в душе, я не буду даже говорить, потому что есть еще другой мотив, да, это же нужно и самим русским, ты уже это сказал, и я еще раз хочу повторить, что вы же тоже объект, субъект и объект того, что происходит, и с вами тоже будет страшное. Вам ваш президент, наш президент, неважно как его называть, пообещал, что вы все в рай пойдете, да, так вот, к краю уже близко, да, край-то подошел к краю, дошли. Ну, это ваше личное дело, может быть, действительно вы хотите в раю. Но чеченский народ, да, и Чеченская республика не хочет в этот рай, русский рай. Не собирается туда отправляться. Поэтому хотите, помогайте, хотите, не помогайте. А всем людям, которые хотят помогать, я вот очень рекомендую. Попробуйте, свяжитесь с Асланом, предложите свою помощь, любую, да. В том числе просто даже перепост каких-то видео, да, разговоров. А я заранее скажу, я думаю, тоже это не секрет, что на первом этапе вот этот проект, ну что это проект, ну, громко такие слова проект. Это не проект, это просто некое начинание, да, Аслан открывает центр. Он сейчас его произнесет и скажет, как это правильно называется здесь, в Гамбурге. А мы медийно, да, и организационно будем пытаться это дело продвигать. В том числе мы хотим провести объединительную конференцию с участием, ну, тех людей, я не знаю, сейчас мы, наверное, не будем сейчас называть, да, но скоро Аслан анонсирует все, которые способны повлиять на умы, на настроение людей. Мы собираемся проводить круглые столы регулярно. Круглый стол онлайн, круглый стол офлайн. Посмотрим, как будет получаться. Это зависит от всяких обстоятельств. В том числе и от поддержки
Так вот, все эти вещи, они должны быть медийно освещены. Они должны быть поддержаны. Поэтому, если вы будете поддерживать нас, да, если вы будете делать перепосты этих сообщений с канала Аслана, с нашего канала, в соцсетях, да, на YouTube, это все поможет. Можете помогать материально. У Аслана будет фонд, организация, в которой можно помочь перевести деньги и помочь развитию. Но это все будет объявлено, и об этом будем говорить. А сейчас, пожалуйста, расскажи еще о самом этом центре, который ты сейчас находится в процессе регистрации, но я надеюсь, скоро уже. Да, тоже надеюсь. Human Rights Center Ичкерия называется наш правозащитный центр, наша правозащитная группа. Расположен мы здесь, зарегистрируемся, уже идет процесс регистрации в городе Гамбурге, Германия. Мы не выступаем против кого-либо, мы выступаем за права людей, в том числе не только чеченцев, в том числе и русских. Мы выступаем за всех людей, которым не чужда демократия, свобода слова, права человека. Мы выступаем за то, чтобы была достоверная информация, которая нам гарантирована, и в том числе и Российской Конституцией. Мы выступаем за право на жизнь, за право на достойное образование всех людей, то есть за то, чтобы нормальное правовое государство было. И в первую очередь это касается России, потому что все беды чеченского народа, других, которые сейчас появляются, это происходит от того руководства, которое находится в России, и той пассивности российского общества. В первую очередь русского общества, которым в основном населена Российская Федерация. Мы не выступаем против каких-либо религий. Там, если мне очень часто высказывают, что я против ислама выступаю и так далее, нет. Я не выступаю против ислама, я не выступаю не против какой-либо религии вообще, а выступаю против радикализма, против исламизма крайних форм, которые нам навязывает, в том числе и в первую очередь, это российская пропаганда и некоторые полезные товарищи, которых Ленин называл полезными идиотами, которые способствуют этому негативному окрасу чеченского общества. Мы хотим созидать, дружить, общаться, развиваться. И, конечно же, мы хотим и обязательно будем добиваться привлечения к ответственности, так как если преступление не наказано, преступник не наказан, то большой вероятностью, 100%, можно сказать, вероятностью, эти преступления повторяются. Мы не хотим, чтобы то, что произошло с чеченской нацией, с гражданами Чеченской Республики, в том числе и русскими, нашими гражданами, произошло в Грузии, в Украине, в странах Балтии, в Польше или еще где-либо. Поэтому мы будем просвещать, доносить информацию до людей. Анонсировать ту конференцию, которую мы здесь в Гамбурге проведем, мы отдельно скажем, отдельно я сообщу точное время и место и участников этой конференции. Дальше мы будем проводить круглые столы и максимально привлекать внимание той проблеме, которая накопилась благодаря бездействию всех нас. И еще одна очень важная вещь. Моя личная цель – это не только помочь чеченскому народу обрести свободу. Моя цель еще добиться того, чтобы русский народ обрел некое достоинство, потому что сейчас он пребывает в состоянии полного бесчинства и бесстыдства. И после того, как я стала говорить об этой правде, о Чечне, я вижу 3 вида реакции. Первое – подлость. Забыли об этом. С этими людьми ничего уже не сделаешь. Второе – люди некоторые говорят, что это очень больно, это как холодный душ, который
Правда, она горькая и больная, но придется эту боль терпеть. И люди готовы дальше терпеть эту боль. Я вижу таких людей. И есть еще категория людей, у которых психологическая защита – это «а что мы можем сделать?». Например, так себя ведут наши коллеги, питерские архитекторы, дизайнеры. Да? Я с этой группой людей пыталась разговаривать. У меня очень плохое впечатление от этих разговоров. Они ведут себя так: а что мы можем сделать? Нам что, идти в подполье, становиться ткачихами и поварихами? Я говорю, не надо вам становиться ткачихами и поварихами, просто между собой говорите правду, какая она есть. Да. Самое бесценное в этой истории – это правда, все остальное приложится.